Всем привет, доброе утро, собственно говоря, сейчас по нашему 6:40, 6:50 практически, вот. И всем, короче, еще раз привет, доброе утро. Это будет незапланированная поездка, вот, в один из городов, о котором вы узнаете в этом, так сказать, мини-влоге, вот. В принципе, нам нужно с вами сейчас заказать такси, вот. Мы поедем к одному из подписчиков и поедем также к человеку, который раньше жил там, вот, посмотрим, где он жил, вот. Поэтому, в принципе, будем заказывать такси с вами и выдвигаться в замечательный город. Также я хочу сказать всем огромное спасибо, ребята, кто закидал донаты на эту поездку. Это было буквально там 3 стрима. С вас очень большая поддержка, с меня, конечно же, видео, ну а с вас лайк и так далее. Я буду вам показывать, куда мы что едем. Вот. Ладно, сейчас ожидаем такси, заказываем и едем. Так, ну, собственно говоря, рюкзак. Главный рюкзак, пока такси. Скажу, что у нас есть такое. Короче, это новая булочка. Вот, очень крупная. Она была использована еще в монетке и так далее. Туристический, собственно говоря, 55 литров. Непромокайка. Интересная ткань. Вот, в принципе, в ней все вещи. Ну, вот так он выглядит, неудобный. Такси у нас сейчас еще пока едет, поэтому скажу еще пару слов. Вот. Поездка тайная, не запланированная. То есть человек, к которому мы едем, он вообще даже не в курсе, что мы едем. Вот. Я сказал, что я поеду попозже. Вот. Второй человек, который там когда-то жил, это будет снято для него для ностальгии. Вот. Потом мы еще к нему поедем уже лично. Вот. Но сейчас мы посетим тот город, в котором он приехал ко мне когда-то. Вот. Я думаю, многие кто-то там уже может и догадается, кто когда-то со мной там жил, скажем так. Поэтому сейчас мы едем к нему уже в гости, в его родной город. Вот. И по прибытию я вам покажу тоже, и что мы будем делать, где мы будем худить. Вот. Поэтому как-то так.